Мало не єдиним способом, що дозволить суттєво економити енергоресурси, є термомодернізація будинку та інші енергоефективні заходи. Щоправда, впровадження таких потребує неабияких фінансових затрат, які найчастіше не під силу ОСББ. Саме тому наразі розглядається можливість кредитування. Сейчас заключили меморандум Укргазбанк, Эксимбанк, и идет разговор с Ощадбанком о том, чтобы вот они именно предоставляли такие кредиты. Сначала речь шла о 5-7 летних кредитах, сейчас вроде бы договорились о том, что кредит будет выдаваться на 10 лет, вот, причем... Разговор идет о том, чтобы тело кредита не менялось, то есть ни инфляция, ни деэвальвация его не касалась. Если ОСББ, ЖСК, ЖК взяли миллион в кредит, то в течение 10 лет они выплачивают только этот миллион и не больше. То есть вот процентную ставку еще, еще идет разговор о том, чтобы городские власти, вот как по примеру Луцка, выплачивали кредитную ставку, то есть помогали таким вот образом как. в плані модернізації дамов, в плані енерправедіння енергоміефективних міроприятій для того, щоб наші дома потребляли менше енергоресурсів. Серед голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків бажаючи впроваджувати енергозберігаючі заходи шляхом кредитування, є проте потребується чимала інформаційно роз'яснювальна робота серед самих співвласників. Люди думают, что этим кредитом банк у них заберет квартиры. Хотя я объясняла, что в данном случае залога нет. Почему и разрабатывается эта программа под ОСББ, ЖК, ЖСК о том, что не существует залога. Банки дают нам деньги так. Идет вот настолько упрощение, но вот как наши жильцы в это неспокойное время все это воспримут, как это будет, очень трудно сказать. На одному з останніх семінарів для представників ОСББ було запропоновано установку теплового індивідуального пункту за адресою вулиця Землячка, 13. Проект розроблено, але з урахуванням здорожчання саме обладнання вже коштуватиме вдвічі більше близько 300 тисяч гривень. Мешканці одразу такі кошти зібрати не зможуть, а ось кредит міг би допомогти вирішити питання фінансів. Первый сделал это Луцк, но там председатели же, ОСББ, ЖК, они полностью ведут абонентский учет. Чем им хорошо? Тем, что они жильцы, вернее, этих домов платили за тепло по ценам, которые у них были до того, как они установили тепловой пункт. А вот эту вот разницу от 40 до 60 процентов, это вот председатель Юлия Собатюк говорила, они как раз и погашали этот кредит. Вот они выплатили его буквально за полтора года. Через полтора года, во-первых, для того, чтобы жильцы пошли на взятие этого кредита, это очень много было сил и, и здоровья потрачено. Сколько проведено мероприятий, сколько собраний, сколько разъяснительной работы. Это и местные власти подключались, и банк подключался. И та организация, которая устанавливала этот тепловой пункт, подключалась, рассказывала, что будет, как будет. Вот, пока жильцы согласились, когда они в течение полутора лет, а саму процентную ставку платил Луцкая местная Рада, когда они выплатили тіло кредита. Тепер жильці наоборот кричать, давай ще візьмемо кредит, давай ще щось зробимо. Кривий ріг говорить Тамара Деомідова, збирається незабаром відвідати керівник проекту енергоефективність у житловому секторі України, представник міжнародної фінансової корпорації «Джегошгайда». Гайда. Але це вже після того, як буде укладено меморандум з Ощадбанком України.